Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Для того, чтобы насладиться теплом и уютом и избежать излишнего задымления камина, необходимо соблюдать определенные правила. Правила эти довольно просты, но обязательны для выполнения, так как от этого зависят такие важные параметры, как уют проживания в доме, излишняя задымленность камина, а также, что немаловажно, его пожарная безопасность. Перед каждой топкой следует очищать от золы в обязательном порядке колосниковую решетку для того, чтобы обеспечить быстрое прохождение воздуха к горящему топливу. Твердое печное топливо в виде дров должно быть сухим, потому что сухие дрова разжигаются легко и, что немаловажно, быстрее, чем влажные. По возможности нужно избежать использования сырых дров, так как при их сжигании образуется сажа в значительном количестве, а также сырые дрова не дают такую же высокую температуру горения, как и сухие той же породы. Дрова для растопки камина нужно заготовить заранее и в наколотом виде хранить под навесом не менее 1 года. Желательно, чтобы поленья наколотых дров были одинаковой толщины и длины и из одной породы деревьев. Быстро растопить камин и избежать при этом задымления возможно несколькими способами, о которых я расскажу далее в этом видео. Итак, быстро растопить камин можно двумя способами. Первый. Для этого надо уложить на колосниковую решетку сначала щепки, бересту, мелкие сухие дрова и поджечь их. Затем, когда топка разгорится, загрузить дрова и закрыть топочную дверцу, но при этом оставить открытой поддувальню. Способ номер 2. Для этого следует загрузить топливник сухими мелконаколотыми дровами, затем следует положить между ними щепки, бумагу или солому и поджечь. Когда топка разгорится, следует закрыть топочную дверцу, но при этом следует открыть поддувальную. Следующую партию дров загружают после прогорания первых до крупных углей. Тягу в печи регулируют поддувальной дверкой, а также задвижкой или вьюшкой. Как вы успели заметить, правила растопки камина довольно просты в исполнении, независимо от вида используемого печного топлива. Поэтому для того, чтобы насладиться теплом и уютом в доме и избежать излишнего задымления камина, а также потерь тепла, необходимо соблюдать эти простые правила, которые я вам рассказал. На этом все. Всем спасибо за внимание. Жду, как всегда, ваших комментов под этим видео. Хочу напомнить вам, что более подробную информацию вы найдете на страницах сайта стройвагон.ру. Тем, кто смотрит наш канал впервые, просим оформить подписку на новые обновления нашего канала. Думаю, что очень скоро встретимся опять в новом выпуске. Ставим лайки, комментируем это видео, распространяем это видео и оформляем подписку.